Какой месяц в этом месяце? Месяц чего? Ведения. У кого уже есть ведение на этот год? Только без лести. У кого есть план в этот год? На этот год жизни. У кого есть план? Может быть, в личной жизни, в бизнесе, на жизнь. Поднимитесь. О, Боже мой, вас так мало. Такое впечатление, что вас не было в церкви в воскресенье. Придется мне еще, как вам сказать, потрудиться. Друзья, если вы не планируете ничего на завтра, это обозначает только одно. Если вы не планируете на период, на будущее, это может обозначать только одно. Если вы слушаете, кто не планирует на период, кто не планирует на будущее, тот планирует на неудачу. Бабушка, что я сказал? Я столько подготовил вас к этой фразе. Все равно умудрились заговорить в это время. Что я сказал? Теперь зал, повторяйте. Кто не готовится, кто не планирует, вернее, кто не имеет план на завтра, на будущее, кто не планирует на период, тот планирует на неудачу. Значит, дьявол помогает вам планировать. Кто не планировал свое завтра, кто не планирует завтра, другой за него планирует. Знаете кто? Неудача. Нет, я пока говорю. Господь, мы просим Тебя, благослови эти финансы. Если вы еще не давали ваши пожертвования, поднимите их к Богу там на месте, да молиться, чтобы Бог благословил вас. Господь, благослови эти финансы, эти пожертвования сегодня, а те, которые в зале также, прикоснись к нему. И Господь, умножь это дело, чтобы они шли на добрые дела, на спасение, на избавление, на распространение Твоего царства. Аминь. 13 глава Евангелия от Матфея 13. Будем читать сегодня очень привычное местописание с 1 по 9 стихи. Очень привычное местописание с 1 по 9 стихи. Евангелие от Матфея, какая глава? 13 глава. Вышедший же в один день, вышедший же в день тот из дома, Иисус сел у моря, и собралось к нему множество народа, так что он вышел в лодку и сел, а весь народ стоял на берегу, и поучал их много притчами, говоря: вот вышел сеятель сеять, и когда он сеял, иное упало при дороге, и налетели птицы, и поклевали то. Иное упало на место каменистое, где немного было земли, и скоро зашло, потому что земля была неглубока. Так, 6 стих. Когда же зашло солнце, увяло, и как не имело корня, засохло. Иное упало в тернии, и выросло терние, и заглушило его. Иное упало на добрую землю, и принесло плод, одно во 100 крат, а другое в 60, иное же в 30. 9 стих. То имеет
уши слышат, да слышит. Я проповедую сегодня на теме, как ты слышишь. Как вы слышите, друзья? Согласно этому местописанию, может быть, вам не говорит об этом, может быть, оно вам об этом не говорит, то, что я сейчас скажу. Но на самом деле, это как раз о чем Иисус говорит. Я всю жизнь вот с такого возраста слышал эту притчу. Но я так и не понял, о чем Иисус говорит. Я слышу о сеятеле. Ну, а что такое семья? Наконец-то угадали, выяснили однажды, что это Слово Божье. Я так прыгал, я думал. А что такое сеятель? Это Бог. Я так, или проповедник, так прыгал. Почва разная. Слава Богу. Аллах. Как ты слышишь? Или как ты слушаешь? Это название моей проповеди. Здесь, в этом местописании, Иисус учит о простом, очень простом. Иисус учит нас один факт. Его урок тут заключается в том, что есть 4 способа, как люди слушают. 4 уровня слушания, 4 типа, 4 эффекта слушаного слова, 4 уровня слушаного слова, 4 способа, как люди слышат, 4 способа, как люди, и не больше 4, как люди принимают слово. Из них, как ты слышишь, я хочу проповедовать сегодня так, чтобы вы ставили себе оценку. Как же я слышу на самом деле? Разве это не интересно? Действительно, как я слышу? Действительно, как я слышу? Действительно, умею ли я слышать? Действительно, как я слышу? Умею ли я слушать? Слышу ли я так, как положено? Слышу ли я то, что надо? Вообще, то, что я слышу, оно приносит какие-то эффекты в моей жизни или нет? Вещь сеятель. Четвертый стих. Мы видим здесь первая почва, куда упало слово. Это первое ухо, куда упало слово. И когда он сеял, иное упало при дороге. Это он сеет слово. Вы знаете, что сеятель есть то проповедник. Сын человеческий. Сеет слово, значит, проповедовал. И из этих слов, которые он проповедовал, одно из них упало при дороге. И налетели птицы и поклевали. Это значит, одно слово упало при дороге. Что же значит при дороге? Которые схватили птицы. 19 стих говорит нам, что это такое слово, которое при дороге. Что такое при дороге? Посмотрите параллельно 19 стих в этом 14 главе. Иисус тут уже разъясняет. Ко всякому, 18 стиха говорит, вы же выслушайте значение притчи о сеятеле. Ко всякому, слушающему слово о царстве, оказывается, все, о чем он проповедовал, это то, как мы слушаем. Ко всякому слушающему слово о царстве. Вот почему он закончил эту фразу в 9 стихе тем, что кто имеет уши, да слышит.
Причем он говорит именно не так. Он говорит по-другому. Кто имеет уши, слышит. Да слышит. Кто имеет уши, слышит. Вы не поняли. Не, вы не поняли. Кто имеет уши, слышит. Да слышит. Кто имеет уши, слышит. Да слышит. Получается, что не все имеющие уши могут слышать или слышать. Не все имеющие уши могут слышать. Напишите это себе. Это с одной стороны. С другой стороны, все имеющие уши да слышат. Вернее, все имеющие уши слышат да слышат. Это значит, не все имеют уши. Напишите. Напишите, не все имеют уши. Интересно. В этом зале сидят многие, которые думают, что у них есть уши, но на самом деле увы. Увы. Позвольте мне вас огорчать. Увы. Я говорю, первое, что я сказал, не все имеющие уши могут слышать. Во-вторых, я сказал, вообще не у всех, вообще уши. Теперь, какую категорию вас это самое приписать? Вы не знаете, я вам помогу. Иисус сказал, все имеющие уши, да слышат. Значит, если он говорит, все имеющие уши, значит, во-первых, не у всех есть уши. Во-вторых, не все, у кого уши, могут слышать. И в-третьих, все, он говорит, все имеющие уши слышат. Да слышат. Теперь третий. Не все имеющие, слышащие уши хотят или могут слышать. Это очень сложнее, да? То есть он говорит, допустим, все имеющие уши слышат, да слышат. Это значит, все имеющие уши, которые способны слышать, все имеющие слушающие уши, да слышат. Это обозначает, некоторые даже, имея слышащие уши, все равно не слышат. Так что не все имеющие слушающие уши могут или хотят слышать. 3 позиции. Поэтому Иисус рассказал притчи о сеятеле. Вот почему. Друзья, то, как мы слушаем, важно. То, что мы слышим, важно. Чему мы даем нашим уши послушанию, важно. С каким стремлением и с какой жаждою мы ищем знания,
Немаловажное. Имеющий уши слышит, да слышит. Поэтому он говорил, допустим, я вам покажу, как люди слушают. Один пошел, сеятель пошел, сеет слово, и это слово упало при дороге. Что здесь значит при дороге? 19 стих. При дороге обозначает ко всякому слушающему, видите, чему? Слушающему. Притча о сеятеле – это притча о чем? О слушании. О том, как мы слушаем. Вот как нужно было его назвать. Не о сеятель, а о слушании. Если Иисус целую притчу рассказывает им о том, как слушать, что-то в этом кроется. А я вам скажу, что там кроется. То, что ты слушаешь или слышишь, определяет, как ты строишь свою жизнь. То, что ты слушаешь, определяет, что и как ты, чем и как ты строишь твою жизнь. Твой парадигм, или как по-русски называется, парадигма. Твоя парадигма зависит от этого. Что такое парадигма? Да, вы выпускники университета или давно? Это значит мировоззрение. То, как ты смотришь на мир вообще. То, чем ты живешь вообще, зависит от того, как ты слышишь. Поэтому Иисус целую проповедь об этом читает, целую притчу. И говорит, одно слово падает в какое-то ухо. Первое ухо, напишите. Это ухо при дороге. Чтобы ты знал, какое ухо у тебя. Напишите ухо, так, при дороге. И это согласно 19 стиху. Ко всякому слушающему слово царстве и не разумеющему, он не разумеет, он не понимает, то есть он слышал, вроде бы слышал, слышал, и не разумеет. К такому человеку приходит лукавый, приходит, ты сидишь в церкви, на служении, вроде бы еще ничего, слышу проповеди, а потом прихожу домой. Написано такому человеку, который не понимает, не разбирается, что он слышит. Что он слышал в церкви. К нему приходит лукавый, и что он делает? Он, дьявол-то приходит только с одной целью. Приходит и похищает посеянное в сердце его. Видите, в чем дело? Приходит и похищает посеянное в сердце его. Вот кого означает. Видите, Иисус не говорит, вот что обозначает. Иисус не говорит, вот какое семя, что это семя обозначает. Он говорит, вот кого. Кого. Слышащий. А человеке. Вот кого означает посеянное при дороге. Посеянное при дороге. Так что ухо, первое ухо, как мы назвали? При дороге. И кто он такой? Человек, который не разумеет. И что с ним происходит? Лукавый приходит и похищает.
украдет. Теперь, то он, где мы найдем это ухо при дороге. Мне нужно 4 человека, раз, бегом. Первое ухо. Бегом. Ребята специально задержались. Я понял. Но вы потом попозже тогда придете. Попозже. Не. Когда я дойду до вас, тогда вы догоните нас. Да. Пока мы разбираем ухо при дороге. Значит, ухо при дороге. Какое твое определение? Это Ухо при дороге. Дай нам твое определение. Кто ты? ухо при дороге, это которое слышит, но не понимает. И это ухо, у которого дьявол крадет. Почему? Потому что нет понимания, нет разумения. Надо так сказать. К нему сначала дьявол не просто украдет. К нему приходит лукавый. К нему приходит лукавый. А потом от него лукавый, который пришел, крадет то, что он услышал. Вот две вещи. Он не понимает, к нему придет лукавый. Это гарантия. Следующее. Пятый стих. Иное упало на места каменистые. Это значит, человек, который слушает слово, пошел сеять слово, это слово упало на каменистые сердце, ухо. Каменистые ухо. Каменистые места, где немного было земли, и скоро зашло, потому что земля была неглубока. Когда же взошло, солнце увяло, и как не имело корня, засохло. Так, что это обозначает? Давайте посмотрим с вами обозначение в 20 стихе, который дает Иисус. А посеянное на каменистых, вот каменистых местах, каменистное ухо, или как лучше назвать ухо это? Каменное ухо, да? О, каменное это ухо. Каменистое, да. Давайте так и назовем. Каменистое ухо. Да. Каменистое это еще, да, ну, да. Не каменное. Каменное это уже совсем, Наташа, ты что? Каменистое ухо. А посеянное на каменистых местах означает того, кто слышит. Теперь пускай один приходит сюда, пожалуйста. Кто слышит слово. И тотчас с радостью. Это только сестра должна быть какая-то. С радостью принимает его. Вау, молодец. Сестра, с радостью. Только я не люблю эти зубы. С радостью принимает. О, молодец. Там где-то там. С радостью принимает его слово, но не имея в себе корня. Видите, как бывает. И не постоянен. Видите, как бывает. Сестра, запоминай. Каменистое ухо. Это сначала он с радостью принимает. С радостью. Поэтому я потребовал твои зубы. И они в порядке, я вижу. Даже без золота и без серебра там. У тебя оригинальный. Как раз ты подходишь. Значит, так. Тот слышит с радостью, так, и принимает. Это во-вторых. С радостью принимает, да, так. Это первое. Он с радостью принимает. Но написано, не имеет в себя корня. Это второе, не имеет в себя корня. И не постоянен. Это третье. Когда настанет скорбь или гонение за слово, тотчас соблазняется. И четвертое, соблазняется, когда наступает гонение. Вы помните? На первый, человек, который слышит, имеет ухо при дороге.
Это происходит, этот принцип, который Иисус рассказывает, происходит с людьми и в университете, и в бизнесе, и в семье. Муж говорит, я говорю, да, хорошо. А муж не знает, он даже не догадывается, что все то, что он сказал, при дороге, дорогой. На обочине, при дороге, дорогой. А жена? И что думаешь? Без 5 минут 11. И спрашиваешь, Женька, Кахана, рассказывай, как по поводу того, что я там сказал? А что ты сказал? Потому что когда при дороге, лукавый-то не спит, не дремлет. Лукавый уже пришел, давным-давно уже похитил это дело. А ты еще надеешься, что все уже в порядке. О, как часто бывает с нами, так же с Богом. Бог надеется, что Он уже посеял в нас, Он уже дал нам это самое. Оказывается, оно при дороге. Это первое ухо. Поэтому какое ухо у тебя есть? Ты потом говоришь, а я забыла. Не ты забыла, это лукавый пришел и похитил. В чем дело? В чем дело? Вот где все кроется. Второе, друзья. Второе, о муже теперь будем говорить. Да. Муж, жена говорит что-то. Сделай это самое. Ты сделаешь? Конечно, ты что? Я моя единственная. Да. И как ты думаешь? В конце месяца муж уже спрашивает, а как по поводу того? Жена спрашивает у мужа, как по поводу того? А она-то не знает, что это дело упало в каменистое ухо. И что происходит с ним? Жена же помнит, что невозможно, чтобы он не делал. Он точно это уже сделал. Потому что он же с таким восторгом рассказывал. Он же с таким восторгом это дело воспринял. Он же такой возбужденный весь был. А я уже успела рассказать своим подругам. Потому что когда я рассказывала ему, он прямо в таком восторге был, что я точно знал, что он уже сделал. И что вы думаете? Оказывается, что это слово, которое вы думаете, что уже все на месте, упало на каменистое ухо, и в результате там было мало почвы. И по причине, что там нету мало, там нету достаточной почвы, что случилось? Да? Засохло слово, потеряли слово. Это значит, он ничего не сделал. Почему? Слово попало, он принял с радостью. Но именно когда суета мира всего, обольщение века всего, пришло, именно богатство века всего, или это не то, когда скорбь и гонение, когда скорбь и гонение приходит, он говорит, жена Олечка, ты знаешь, у меня такие проблемы пошли на работу, у меня на меня такие неприятности нашлись. У меня такие, истории. Он начинает рассказывать эту историю. Но мне это не нужна история, Валера. Валера, Володя, мне это... История твоя не нужна. Мне нужно, чтобы ты сделал. Видите, главное отличие. У первого уха Андрея, допустим, он там представляет, у него гонения не было. Скорби не наступала. Притеснение за это слово не было. Но потому что при дороге
Просто оно не дошло. Поэтому дьявол пришел и просто слово украл. А в этом второй случай, заметьте себе, это человек, который заинтересован в этом деле. Он заинтересован это сделать. Он заинтересован служить Богу. Он заинтересован исполнить всякое слово. Но у него хорошее намерение было. Но потому что он не закопал это каменистое ухо, он не делал нужные подготовки. И что вы думаете? Гонение на него пошло. И он не знает, он не опытен, он не знает, как выдержит, когда гонение, когда люди начнут тебя ругать. Куда ты ходишь, какую церковь, ты что, ты вообще уже сектанткой стала, ты уже, к негру попал, значит, ты уже самый последний. Вот, когда подобные гонения наступают, именно тогда и это слово потихонечку расходится и сохнет. Значит, первое ухо какое? При дороге. Второе ухо? Каменистное. Так, теперь третье ухо, которое бывает. 7 стих. Иное упало в терние, и выросло терние, и заглушило его. 22 стих говорит нам об этом. А посеянное в терниях, мы можем это назвать, какое ухо? Тернистное. Тернистное ухо обозначает 22 стих. Того, кто слышит слово, но забота века этого, где тоже девушка какая-то должна быть. Забота века этого и обольщение богатства заглушает слово. О, нашли хорошую. И она бывает бесплодна. Это просто как пример. Значит, заметьте себя, что я говорю. Посеянное при тернистое ухо, это то, которое слушает слово, но он слушает, и у него еще забота мира, суета и так далее. Забота века этого и обольщение, то есть суета, так? Послушает слово, и у него суета, у него обольщение богатства. Это именно слушает слово, он принял слово, но суета и обольщение богатства, не просто обольщение, но обольщение богатства заглушило. Заглушило слово. И это слово стало бесплодное. Напишите, слово стало бесплодное. Что это значит? Мы слушаем Слово Божье, мы приходим в церковь и думаем, я попала в такую церковь, которую я всегда искал. Мы все это говорим. Я ждал такую церковь, я не знал, как. И действительно, мы серьезны. Я ждал, слава тебе, Господь, что тебя я привел. Но это всего лишь в церкви. Это было воскресенье. Но понедельник-то на работу надо выйти. И как человек выходит на работу, так и его и приветствует суета. Обольщение мира. Забота мира, забота века этого обольщает человека. Забота века этого, если не осторожно, это разрушает того, что ты слушал ухо, того, что ты принял сердце. Забота века этого могут лишить человека Царства Божие. Забота века этого могут лишить человека будущее. Забота этого века обольщение богатства может лишить и обольстить человека от Царства Божьего. Слушайте, пожалуйста. Поэтому Иисус говорит, слушайте, смотрите, как вы слушаете. Смотрите, как вы слушаете. Смотрите, как вы слушаете. Смотрите, как же вы слушаете. Смотрите! Какое ухо у вас? При дороге? Или в тернистное место? Каменистное место? Как вы слушаете? Каменистное или тернистное?
Смотрите, как вы слушаете. Смотрите, как вы слушаете. Смотрите, как вы слушаете. Тернистое место. Человек хочет служить Богу, но он приходит опять на свою работу старую. Он приходит опять к своим друзьям старым. И что вы думаете? Забота мира. Мне нужно того приобрести, мне нужно того приобрести. Но я не успел сегодня в четверг, я успею в среду, но в воскресенье пойду. Но в воскресенье не успел, но я в следующее воскресенье пойду. И не получилось. Забота века этого. Но кроме заботы века этого, обольщение богатства, они идут вместе. Заработаю это сначала. Я сначала за десятину, да, я согласен с десятиной. Я готов десятину, но сначала заработаю, хорошо, тогда я начну давать. Если тебе тяжело было давать $10, тем более $10,000, ты никогда не сдашь. И дьявол на это тебя и поймает. Но слава Богу, что есть четвертое ухо. Кроме при дороге, есть ухо каменистое. Кроме этого, есть терновое ухо. Но четвертое ухо, это самое лучшее ухо. Это называется доброе ухо. Это согласно 8 и 9 стихи. Иное упало на добрую землю и принесло плод. Одно во 100 крат, а другое в 60. Иное же в 30. То имеет уши слышать, да слышит. 23 стих. То будет доброе ухо, приходите. Посеянное же на доброй земле. Вот нашли доброе ухо. Похоже такой, набитый такой. Да, похоже. Давайте еще дальше туда, чтобы было виден он. Посеянное же на доброй земле означает слышащего слова. И ты слышал слово, первое. Во-вторых, разумеющего слова. То, что тому не хватало, этому хватает уже. Тот слышал, не разумел, но этот уже разумел. Так, это второе. Который и бывает плодоносен, это уже стал плодоносен, принос плод. Так что иное приносит плод. И потому что он принес плод, четвертый уже пойдет. Эти плода уже начнут размножаться. Иное плод приносит 100 крат, иное 60, а иное 30 крат. То имеет уши слышать, да слышит. То имеет уши слышать, да слышит. Друзья, это месяц видения в этом месяце. Месяц плана, видения. Месяц видеть период, когда мы видим период, когда мы смотрим на период. Месяц видения еще обозначает разумение, но понимание, не понимание. Познание, познать. Месяц знание. Ты ничего не будешь знать, который ты сначала не воспримешь. И самый активный способ, как мы можем принять информацию, это через слушание. Мы должны принять информацию через слушание. Почему? Вера приходит от слушания. Римлянам 10:17. Вера приходит от слушания. Если вы имеете видение на будущее, друзья, вы хотите кем-то стать жизнь, вы имеете какие-то планы на этот год. Но как вы сможете иметь веру, быть и стать, кем вы хотите стать? Слышание определяет. Хватит ли у вас вера, чтобы стать тем, кем вы хотите, желаете стать? Друзья, позвольте мне сказать вам, планы у всех бывают, но мало кто реализует их. Можно спланировать сколько хочешь.
Можно мечтать сколько хочешь. Но насколько сбудутся эти планы, зависит не только от Господа, но еще от тебя. Потому что вера приходит от слышания. Это будет зависеть от того, что ты будешь слушать. Во-вторых, это будет зависеть от того, как ты будешь слушать. Третий, это будет зависеть от того, какой жаждою ты ищешь знание. С какой жаждою ты учишься. Что ты слышишь? Если ты будешь слушать Слово Божие, слушание, вера приходит от слышания. Как ты будешь слышать? И что ты будешь слышать, вернее? Это зависит от того, если ты хочешь стать врачом. И если ты только будешь сидеть и слушать Слово Божие, это хорошо, но это мало тебе поможет. Тебе надо еще и пойти, чтобы считать и изучать медицинскую литературу, чтобы поступать в медицинский институт. Как ты слышишь? Это уже зависит от того, что мы говорим. Эти три при дороге, значит, как ты слышишь? Все, кем ты хочешь стать в жизни, какое твое стремление к этому? Какая твоя жажда? Как ты слышишь? Ты слышишь так, ты учишься так, как при дороге, когда ты просто не дошло, не поглотила. Ты кушал, но не переварилось. Ты кушал, ты слышал слово, но написано, он не разумел, не понимал, не было разумения. Алло, друзья, слушайте меня сюда внимательно, это очень важно для вас. Очень часто, когда мы слушаем это Слово Божие, особенно притчи о сеятеле, мы с вами думаем, что ничего не поделаешь. Возьмите там телефон, микрофон, второй радиомикрофон, вы будете передавать друг друга, начиная при дороге, ухо при дороге. Очень часто мы думаем, сеятель пошел сеять. Одно посеяло при дороге, птица прилетела. И что сделала? Поклевала. И мы думаем, ну что поделаешь? Только один плод, одно семя попало в добрую почву. Значит, это обозначает только одно из 4 будут только спастись. Или только одно из 4 из тех, которые каются, только останутся, может быть. Или только одно из 4 информаций останутся. Или одно из 4, ну что поделаешь? Иисус сам же сказал, что одно при дороге будет. Сам же Иисус сказал, ничего не поделаешь. Другое каменистое место будет. Сам же Иисус сказал, ничего же не поделаешь. Третий будет в утерне. Нет. Вы не поняли Иисуса. Иисус говорит нам, как люди слушают и принимают слово. И Он это 4 вещи говорит нам, как люди слушают и воспринимают слово. И говорит нам, если ты даже есть в какой-то из этой категории 3 первых, неблагополучное, это не Иисус не говорит о том, что ты обречен. Нет. Иисус это не говорил нам, чтобы сказал, что ничего с тобой не поделаешь. Ты же все равно знаешь, что у тебя каменистое сердце, ухо. Ты же все равно знаешь, что у тебя теннисовое ухо. Ну что поделаешь? Ну все. Нет! Иисус дал нам это определение, чтобы мы могли знать, что это всего лишь так, как ты слышишь, поэтому у тебя такой результат. Можно изменять что-то. Можно изменить это дело. Можно слушать по-другому, у тебя будет другой результат. В общем дело. Окей. Вот почему в 9 стихе он закончил его проповедь, говорит,
Итак, кто имеет уши слышать, да, слышит. Ты можешь слышать то, что он сейчас говорит, и исправить свое дело. Ты можешь иметь уши, ты можешь слышать, ты можешь воспользоваться тем, что у тебя есть. Алло, друзья. Первая почва, кто ты? Ухо, почва, которая при дороге. Это почва, в которую приходит лукавый. И потом, когда нету разумения, нету понимания, лукавый крадет. Нет. С самого начала. Это человек, который не ухо, это человек, который... Это человек, к которому приходит лукавый. Нет. Сначала к нему приходит слово. Человек, к которому вначале приходит слово. Так. А потом? Потом, когда нету... Притом приходит лукавый. Нет. Он не понимает. Не разумеет. Дай ему Библию, пускай он поймет. Кто он такой? Я говорю, я сказал им специально. Раз, два, три, запомни. Первое. Это человек, к которому приходит лукавый. Нет. Приходит слово вначале. Так. Затем он не разумеет. Просто растерялся, ничего. Так, сначала приходит к нему слово. И он что? Не разумеет его. Не понимает. Ага. Теперь слушайте сюда. Это беда большинства из нас. Мы сидим вот так, как мадам, сестра, медмезель. Не делаем конспект, ничего не пишем. Мы думаем, что у нас IBM в голове, компьютер в голове, Pentium. И думаем, я все понимаю. А на самом деле, сам ничего не понимает. Не конспектирует. Даже когда ты конспектируешь, я вам гарантирую, вы слушаете мою проповедь здесь, вы думаете, что вы что-то понимаете? Ложь. Ложью. Поэтому вы можете ходить в эту церковь и 10 лет. Вы будете такой же продавиться на базаре, как и есть. Вы будете на такой же зарплате 10 лет и так будете стоять. Я не проклинаю вас, я говорю вам факт. Иисус это говорит, чтобы люди меняли свои отношения. То, что изменит твою жизнь, это твое отношение к слышанию. То, что изменит твою жизнь, то, на чем твою жизнь построится, это то, как ты относишься к каждому слову Божьему, которое ты слышишь. Ты можешь ходить в эту церковь 6 лет, ты скажешь, у меня головная боль уже 6 лет. И с тех пор, как я хожу, так и остался. Это зависит от того, как ты слышишь. Первый человек, к нему приходит слово, и он думает, я все понял. Не так нравится это слово. Конспектировал, закрыл конспект, и все, навсегда. Закрыл тетрадь, и все, навсегда. Уже не возвращается к этому, уже не помнишь, что он учил. При дороге. Тем хуже еще тот, кто вообще ничего не конспектирует. При дороге. Что приходит, он думает, что он все понял, а сам ничего не понял. Дьявол-то это ждет. Дьявол видит, сверху лежит. Поверхностно верующий. И что он делает? Налетает птица. И расхищает. Похищает это слово. А ты думаешь, конспект стоит. И набирает пыль. И что потом? После этого приходит лукавый и похищает в сердце его, похищает сердце посеянное. А он в минусе остается. Ты потерял все время. 3 часа каждую неделю ходил в церковь. За транспорт заплатил? Платил. Если ты будешь себе считать, сколько лет ты уже платишь за транспорт. 5 лет платишь за транспорт. Вроде бы ты что-то получил. А это иллюзионное чувство. Иллюзионное. Самообман. Это хуже, чем не ходить. Потому что ты думаешь, что ты уже поймал это дело. Ты думаешь, что ты уже понял. Иллюзионное отношение. Но почему мы говорим об этом сегодня? Дело в том, что есть решение на этот вопрос.
Ты все равно все не запомнишь. Поэтому есть, слава Богу за технологию, поэтому Бог придумал Библию, чтобы решить вопрос о том, ухо при дороге. Чтобы ты мог каждый раз возвращаться к этому делу. Поэтому Бог дал людям уму придумать видеомагнитофон и аудиомагнитофон. Видеомагнитофон и аудиомагнитофон. Потому что ты думаешь, что ты слышишь. Ты уже понял? Но я всегда говорю людям, слушайте меня, пожалуйста. Если ты слушаешь меня один раз и думаешь, что ты уже понял, ты ничего не понял. Я тебе гарантирую. Поэтому желательно вам брать аудиокассеты, это стоит 3 рубля. И если взять все кассеты за месяц, это будет стоить 25 гривен. То есть ты можешь это делать. И я говорю, если ты думаешь, что ты слушаешь меня, ты уже понял, ты ничего не понял. Тебе надо хотя бы 2, 3, 4 раза еще слушать. Поэтому теперь я у себя в машине покупаю кассеты, проповеди у меня в машине. Еду, куда бы я ни ехал, я слушаю проповеди. Постоянно теперь. Я прихожу домой, я молюсь с утра, я слушаю проповедь. В свободное время я слушаю проповедь. Оно нужно. Мои же проповеди. Я не хочу быть ухо при дороге. Поэтому книжки, читаю книги постоянно. Почему? Ты думаешь, что ты понял? Но не просто, чтобы ты узнал информацию нужна. Не написано там, что он не познал. Написано там, что он не разумел. Информация, которую Бог тебе дает в церкви, должна перейти с области информации. Голова, информация, которую голова воспринимает, она должна перейти с области головы на сердце. И это происходит после того, как ты от слышания превращает это слово в разумение, сердцем воспринятие. И это не происходит за один раз. Поймите это дело, друзья. Поэтому и говорится, что умеющие уши слышат, да, слышат. Теперь вы поняли меня? Теперь передайте микрофон. Друзья, откройте со мной притчи 18-15. Сердце разумного, видите? Разумный, тот, кто разумел. Сердце разумного приобретает знание. То есть не просто слушает знание, но и покупает знание, приобретает знание, потому что он разумный. Только тот, который приобретает это знание, только он разумеет. Только он разумный, и только до него доходит. Сердце разумного приобретает знание, а ухо мудрый ищет знание. В чем дело? Как ты слышишь? Исполнится твои планы и видения, это зависит от того, как ты слышишь. Второе. Расскажите нам, какое у вас ухо. Второй человек – это который слышит слово и с радостью принимает его, но не имеет в себе корня и не постоянен. И когда приходят скорби и гонения, он соблазняется. Как называется это ухо? Каменистое. Еще перечисляйте по одному. Это человек, который слышит слово и с радостью принимает его. То есть это человек, который радостно принимает Слово Божие. То здесь, когда пришел в церковь, с радостью принял Слово, радостью принял то, что он попал в церковь. Поднимите ваши руки. Хорошо. Дальше. Но не имеет в себе корня и не постоянен. Что это обозначает, что он не имеет в себе корня? Это не размышляет над словом. Не, потому что с ним случится потом. И когда приходят скорби и гонения, он соблазняется. Почему это так?
Потому что Слово Божие не дало корень в нем, и он засыхает. Я хочу, чтобы это же ухо. Как мы называем это ухо? Каменистое. Каменистое место. Почему? Какой критерий каменистое? Что особенно каменистое? Допустим, что отличает каменистое от придороги? Почва. Вот, почва. Это то, который принимает слово с радостным, но у него нету глубокой почвы, достаточной почвы, нету корня, поэтому корни не могут опускаться. Что это значит? То же самое. Если это каменистое место, единственное, что нужно делать, можно это самое, можно расти, можно иметь результаты. Надо просто убрать камни, очистить пол, и будет только надо просто быть внимательнее, более внимательнее и более преданнее этому делу. Заниматься надо. И многие из нас, мы просто приходим к себе, чтобы отдохнуть на уровне эмоций только. Но мы не любим размышлять. Мы не любим заниматься. Мы не любим убирать препятствия, которые мешают нам пустить корни. Мой вопрос теперь к вам. Насколько ты работаешь над собой, чтобы пускать корни? Вы думаете, это ерунда пока? Вы думаете, ну как раз, это тяжело работать, тяжело... Это то, что человек слышит, зависит от того, что он будет иметь в жизни. То, что вы слышите, и как вы слышите, определяет вашу жизнь. Это важно. Не позвольте лени украсть ваше будущее. Ведь каменистое ухо запросто же можно улучшить себя, его условия. Просто убирать камни. Почва была там уже, да. Просто за камни, ниже камни лежит что? Почва. То же самое, нужно только убрать некоторые вещи, которые тебе мешают. И не надо говорить так, не надо кричать из зала, а то вас выведут. Нельзя убрать, нельзя, не надо ставить на собой крест, что мне этого не получается, что мне этого не получается. То же самое, ради вас существуют аудиокассеты, книжки и так далее. Но некогда, тогда возьми книги, некогда, тогда возьми кассету. Чтобы была почва, чтобы была корни. И когда ты уже занимался над собой, ты уже успел сделать себя сильным, когда гонения уже придут, а гонения 100% придут. Когда гонения и скорби уже придут, а скорби от людей все равно придет на 100%. Когда тебе начнут говорить, что ты ненормальный, ты с ума сошел, пошел к негру. Тогда ты уже насколько опускал корни, что тебе все равно. Ты уже знаешь, как реагировать в общем деле. Тогда твоя радость уже не просто временная радость, когда все хорошо. Но тогда твоя радость уже и радость, которая пребывает и при гонениях, и при скорби. В общем деле. Скажи своему соседу, пускай корни, пускай корни глубоко. Работай над собой. Работай над собой. Пускай корни глубоко, работай над собой. Псалом 39. 39 псалом. Откройте, пожалуйста. 39 псалом. Седьмой стих. Жертвы и приношения ты не восхотел. Ты открыл мне уши. Вот самое главное. Потрясающая вещь. Жертвы и приношения ты не восхотел. Богу не нужны жертвы, не нужны твои. Богу не нужны твои пожертвования, какие-то жертвования. Богу нужно, чтобы Он тебе открыл ухо. Богу нужно, чтобы твои уши открылись. Вот то, что Богу нужно. Чтобы твои уши открылись. Богу не интересует, что я одеваю.
Богу не интересует, что я кушаю физически. Богу не интересует, какие сапоги у меня есть. Богу не интересует, какие штаны у меня есть. Богу интересно, чтобы мои уши открылись. Посмотрите, там же написано. 7 стих. Жертвы и приношения ты не восхотел. Ему до лапушки, он не хочет. Ты открыл мне уши. Это ругательное слово, да? Нет, нормально. Да. Все сожжения и жертвы за грех ты не потребовал. А мы с вами, а что мне делать? Сколько людей приходят ко мне в церковь? Пастор, я не знаю, что мне делать. Мои болезни не уходят. Может быть, я грешу где-то. Может быть, мне покаяться где-то. Может быть, мне давать какие-то пожертвования. Они приносят мне деньги. Пастор, давай деньги. Я уже молюсь за своего сына, за своего мужа, за свою дочку. Ничего не происходит. Может быть, что мне делать, пастор? Может быть, деньги мне принести. Может быть, помолиться за меня. Может быть, ерунда все. Ерунда все. Жертвы и приношения ты не восхотел. Самое главное, что ему важно, ты уши открыл мне. Ты уши открыл мне. Богу больше заинтересован в том, чтобы ты понял. Когда ты начинаешь понимать, что нужно делать по Слову Божьему, тогда ты поймешь, что за 1 месяц твой муж может прийти. Тогда ты поймешь, что за 1 день твоя дочка вернется домой. Тогда ты поймешь, что за 1 день твой сын спасется. Если ты поймешь откровение от Слова, если у тебя будет откровение Духа Святого, тогда ты поймешь, что деньги не твои проблемы. Тогда ты поймешь, что жертвы не надо приносить. Тогда откровение сделает все. Тогда ты поймешь, что ты состоишься как человек. Тогда ты поймешь, что твой бизнес поднимется. Тогда ты увидишь, что твоя семья спасется. Тогда ты увидишь, что Бог поднимет тебя и не постыдит тебя. Аллилуйя! Уха ты мне открыл. Уха ты мне открыл. Уши ты мне открыл. Уши ты мне открыл. Уши ты мне открыл. Уши ты мне открыл. Как ты слышишь? Имеешь ли ты уши, чтобы слышать? Имеешь ли ты уши слышащие? Вот что Богу интересно. Вот что Богу интересно. Я говорю, вот что Богу интересно. Я говорю, вот что Богу интересно. Друзья, слушайте меня. Кассеты, которые мы продаем здесь по 3 гривны, или видеокассеты по 10 гривны, оно дороже, чем это все дома. Это все дома. Оно дороже, чем всего-то, что у тебя в гардероб. Дороже. Каждая кассета. Дороже, чем весь твой гардероб. Каждая книжка за 3 гривны, за 5 гривны, дороже, чем все твои работы. Чтобы вы знали. Потому что жертвоприношение и всесожжение за грех ты не восхотел, он не восхотел. Одно ему интересно. Открыть тебе уши. Если Богу удастся открыть тебе уши, у тебя нет проблем. Если Богу удастся открыть твои уши, он знает, что ты станешь кем нужно в этом земле. Если ему удастся открыть тебе уши, он знает, что ты станешь Богом на этой земле. Если ему удастся только открыть тебе уши, он знает, что ты станешь самым богатым, который он тебя хочет видеть. Потому что ты поймешь, что Господня земля и все, что наполняет ее, ты поймешь, что Господь не золото, Господь не серебро. Тогда ты поймешь, что не работа тебе нужна, не связи тебе нужны, не братья и сестры тебе нужны. Тебе нужно, чтобы твои глаза открылись, чтобы твои уши начали слышать откровение всемогущего Бога. Он одно хочет делать с тобой. Он одно хочет тебя делать. Открыть тебе уши. Все сожжение не хотел. Все сожжение не восхотел. Жертвы не принимаешь. Уши не открыл.
Дорога при ухо. Ухо при дороге. Каменистое ухо. Каменистое ухо. Каменистое ухо. Знаете, тернистое ухо. Иное упало в тернии, и выросла терния и заглушила его. Это означает, что посеянное в тернии означает того, кто слышит слово, но забота века сего и обольщение богатства заглушает слово, и оно бывает бесплодно. Есть надежда. Даже тернистое ухо. Что ему нужно было делать? Убрать тернии с дороги. Кто из вас знает, что нужно только потрудиться чуть-чуть? Тернии вообще легко убрать. Тернии вообще не тяжело убрать. Надо только чуть-чуть рукава повернуть. И взять лопату в руке. И убрать. Просто поработать чуть-чуть. Убрать тернии, и то увидишь почву. Убрать тернии, то увидишь почву. Нету. Кому бы было безнадежно, плохо. Надо просто убрать то, что тебе мешает, чтобы слушать слово. Чтобы слово дошло до тебя. Чтобы слово могло пойти глубоко в почву, в хорошую почву. Надо просто убрать препятствия. Надо просто найти время, найти возможность дисциплинировать себя. Что нет, я от всей домашней группой соберемся и будем покупать эти кассеты. Если у меня даже нет деньги купить кассеты, я пойду к соседу возьму. Я найду кого-то, кто покупает в церкви. Я буду у него слушать. Когда он закончит, я возьму у него. Я пойду к третьему, я пойду к другому. Или вдвоем, троем соберемся. По 1 гривне, 3 гривны стоит, по 1 гривне. Будем слышать. Очень просто. Надо просто усилие какой-то маленький предпринимать и найдешь выход. Кто-то купил эту книжку, я пишу его адрес, пишу его телефон. Когда ты прочтешь, дай мне прочитать. Все. Вы помните, когда мужчины пили водку на Украине? Они стояли на очереди и говорили, что у меня 3 гривны, у меня 3 рубля, у тебя 5, давай. Скинемся. Только надо это делать правильно. Правильные мысли, направление. На вино Слова Божьего. Скинемся на это дело. Yes! Скинемся на видеокассету. Скинемся на аудиокассету. И напоемся вином Духа Святого. Надо просто маленькое усилие, чтобы ты мог подготовиться в твоем сердце, чтобы когда это самое придет, что там пришло на него. А посеянное в тернии означает того, кто слышит слово. Что пришло на него, не надо мне прочитать. Но забота века сего, забота века сего и богатство, и обольщение богатства заглушает слово. То есть забота века сего придет, судя к тебе, искушение придет. Что надо туда бегать, туда. Потому что ты не подготовил почву. Ты не послушал, ты не закопался в себе. Обольщение мира приходит, обольщение богатства приходит, надо заработать. Мне никогда до церкви, мне никогда я не успеваю, надо зарабатывать. А потом приду служить Богу. И так ты будешь мотаться по жизни, а потом только услышишь, что он же погиб. Как это погиб? И в ад пошел. Ну, в ад пошел. Потому что завтра не в твоей силе, завтра только в его силе. Если ты махаешь руку на него и говоришь, Господь, я приду завтра тебе служу, ты не дождевешь. В общем дело. Поэтому пока это обольщение не дошло до тебя, пока это обман, богатство, забота века сего еще не поймала, не дошло до тебя, ну закопай почву. Чтобы когда они уже придут, тебе будет что сказать. А четвертая почва это доброе ухо. Доброе ухо, у которого все. Самое главное его преимущество в том, что он
работа над собой, чтобы разуметь. Это было самое сильное его сторону, он уразумел слово. Он не просто услышал, он сделал все, чтобы разуметь. Вот главное отличие. Читай это местописание. Посеянное же на доброй земле означает слышащего слова и разумеющего. Его главное отличие от остальных в том, что остальные только слышали. После того, как ты слышишь, ты должен еще что-то делать. Запишите это себе. После того, кроме того, что я услышал Слово Божье в церкви, я должен еще что-то сделать. Это я должен принимать шаг к разумению. А принимать шаг к разумению, первый шаг к разумению, это повторное слушание, пока я не пойму. Повторное читание конспекта, пока не пойму. Повторное читание, я должен дойти до разумения. Вот это то, что делает тебя готовым и подготовленным для результатов. После того, как он уразумел, что дальше? Который и бывает плодоносен. И потому что он разумел, он станет плодоносным. Друзья, мы говорим, что у нас месяц видения. Вы уже спланировали себе какие-то программы в этом году. Мы молимся об этом, и мы знаем, что все возможно верующему. Но, кроме этого, мы еще учимся в этом направлении. И мы учимся Слова Божьего. Мы принимаем откровение от Слова Божьего. Но это откровение должно стать уразуменное откровение. Оно должно стать частью нашей жизни. Вот тогда мы знаем, что вот это откровение меня доведет до успеха. Я буду летать на крыльях этого откровения. Но чтобы я смог, так сказать, достаточно просто не слушать. Но мне еще надо пойти и сделать шаг к разумению. Либо смотреть по видео, либо слушать по аудио, либо читать книги. Пока я не уразумею, пока оно не станет частью моего тела, я не имею права полагаться на результат от этой проповеди. От этой проповеди, которой я не работал, чтобы я уразумел, я не имею права ждать или ожидать какой-то плод в моей жизни. Только после разумения приходит плод. Плод приходит только после того, как я уже укрепил это слово в моей жизни. И это плод будет 100 крат, во-первых. Первый всегда лучше. Потом 60 крат, потом 300 крат. 30 крат. Почему там на уменьшенном? Вы заметили, что это меньше становится? Потому что то, что я откровенно я получил вчера, даст мне 100 крат сегодня. Я живу поэтому, завтра еще мне даст 60, потом 30, а потом 0. Почему? Потому что мне нужно уже свежее откровение нас послезавтра. И таким образом я обогащаюсь. Вы не поняли меня? Разумение. Положите микрофон, вы можете вернуться на место. Спасибо вам большое. Притчи, 20 глава. Притчи, 20 глава, 12 стих. Написано такое слово. Ухо слушающее и глаз видящий, и то, и другое создал Господь. Бог вам дал ухо, но оно должно быть слушающее. 25 глава притчи, 12 стих. Золотая серьга и украшение из чистого золота, мудрый обличитель для внимательного уха. Внимательное ухо – это обозначает серьга золотое и серебряное. Быть внимательным к слову, слушание правильно – это стоит то же самое, как золото. Правильное слушание, правильное воспринимание слова – это золотое серьга. То есть ухо, которое может слушать слово, может хорошо слушать, умение слушать – это золото. Это украшение для вашей жизни. Это золото, это золотые уши, чтобы умеет слушать. Давайте склоним нашу голову, будем молиться, что Господь помоги мне. Я хочу уметь слушать. Я хочу, чтобы мое ухо стало золотым. Я хочу, чтобы мое ухо стало украшением моей жизни. Потому что слышащее ухо – это украшение.
Это станет украшением вашей жизни. Это то, что украсит вашу жизнь. То, как вы слушаете, это то, что определяет красота вашей судьбы. Красота вашей жизни. Красота вашего призвания. То, как вы слушаете, определяет красоту вашей жизни. Это золото. Золотая серьга – это то, что вы слушаете. И как вы слушаете. Золотая серьга – ухо, слушающее внимательно. Ухо, слушающее внимательно слово – это золотая серьга. Скажи, Господь, я не хочу просто быть слушающим. Я хочу быть разумеющим. Я хочу быть, Господь, работающий на слово, копающийся в слово, копающийся в Библии, копающийся в слово Божие, копающийся в слово. Я прошу Тебя, Господь, работай надо мной. Помоги мне, дай мне жажду. Быть, Господь, чтобы я не был не просто ухо при дороге. Я не хочу больше быть ухо при дороге. Я не хочу больше быть ухо при дороге, Боже. Я прошу Тебя, помоги мне. Дай мне слушающее ухо, разумеющее сердце. Ухо при дороге – это тот, который слышал слово, но не разумел, не уразумел. Понимаешь ли ты все, что ты считаешь? Копайся в Библии, пока ты не поймешь. Покайся в переводе новые, другие параллельные местописания. Копайся в слово, копайся в другие, это самое, местописания, пока ты не поймешь. Когда ты читаешь Библию, что ты понимаешь там? Копайся в это дело. Копайся в слове. Чтобы это слово стало разумением для тебя. То, что ты понимаешь, то, что ты принимаешь, то, что ты слышишь, определяет то, что ты будешь иметь в жизни. Как ты слушаешь проповеди? Просто так. Уходи из церкви, уже забил о чем проповедь вчера. На третий день уже забил. Потому что это просто слышание. Оно не было понято, оно не было слышано, оно не было уразумение. Это при дороге. Лукавый придет обязательно к такому человеку. Потому что оно наверху, поверхностно. Лукавый придет обязательно. Лукавый обязательно придет. И когда он приходит, он похищает это дело. Скажите, Господь, все, я буду копаться глубоко. Сегодняшнего дня помоги мне, Господь. Может быть, у тебя каменистое ухо, которое не имеет почву также. Не имеет глубоко, не имеет глубины почвы. Проси у Господа, Господь, я хочу иметь глубины. Помоги мне иметь глубины. Я хочу запускать слово в глубину моего сердца. Это камень мешает. Может быть, это какая-то забота. Это какие-то обстоятельства сложные. Нет возможности. Найди возможность убрать эти камни. Найди возможность уделить себе, будь внимательный, чтобы убрать всякие камни, чтобы слово могло идти глубоко. Чтобы слово могло слушать побольше, почаще, размышления побольше. Тернистое ухо. Можно что-то сделать об этом тоже. Не тяжело убрать терни. Что это мешает тебе, что это тебе не дает удобства размышлять над словом, поработать над словом, еще услышать слово. Убери, успокойся, спокойно, убери терни. Поработай над этим, иметь терпение, работай над собой, чтобы убрать терни. И проси у Бога в силу уберить всякие терни на твоей дороге. Просите, мы молимся, просите у Бога благодать, силу, убрать терни с дороги, убрать камни с дороги. И чтобы все, что мешает тебе слушать слово, чтобы все, что мешает тебе копаться в Библии, чтобы все, что мешает тебе изучать Слово Божие, ты мог убрать. Чтобы Бог тебе дал силу убрать, терпение убрать это все. И начинать больше копаться в Слове. Больше слушать Слово, больше размышлять о Слове. И тогда только ты можешь разуметь. А разумение приводит к плоду. И плод во 160 и 30 крат.
Я буду молиться за нас, чтобы Бог это сделал для нас. Давайте положим руку на сердце все в зале. Будем благодарить Бога за это слово. Мы хотим, чтобы Слово Божие стало не просто в наших ушах, чтобы оно пускало в наших сердцах. Это самое важное на сегодняшний день. Чтобы Слово стало плотью. Господь, мы так благодарны Тебе за это слово, слушающее ухо. Господь, спасибо, что Ты, Господь, побудил нас смотреть, как мы слушаем Слово Твое, как мы относимся к Слову, чтобы Слово обязательно стало плотью в нашей жизни, чтобы Слово обязательно стало разумением. Господь, я молюсь за этих людей, за всю церковь, за все присутствующие. Господь, пускай революция Слова начнется в этой церкви, в каждом человеке сегодняшнего дня во имя Иисуса. Пускай взрыв Слова. Пускай, Господь, золотая серьга, которая приносит хорошее отношение к Слову, слушающее ухо, золотая серьга в духовном мире, пускай это золото придет в ним. Именем Иисуса, пускай красота золота придет и найдется на каждого именем Иисуса. Господь, я молюсь, чтобы Ты помог им ставить приоритеты правильно. Чтобы они перестали заботиться о суете, заботиться о богатстве какие-то ненужные, заботиться о каких-то заботах, скорбях и гонениях, потому что жертвы и приношения Тебе не угодны. Но Ты ухо очень открыт нам. Я прошу Тебя, Отец, чтобы чудным образом Ты открывал ухо всем этим людям, чтобы мы начали разуметь сверхъестественным образом. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Аминь.